Добрый день! Вы смотрите программу «Здоровый интерес» и в студии ведущая Ирина Янушкевич. Плохой сон, усталость, повышенная нервозность – самые распространенные проблемы тех, кому приходится жить с храпящим человеком. Особенно часто подобные жалобы можно услышать от женщин в отношении их мужей. При этом не все задумываются, что от храпа страдает не только слышащий его, но и издающий. Что такое здоровый сон? Ответ на этот вопрос мы попытались получить у прохожих на улице. Наверное, когда ты сразу проваливаешься и спишь, я так думаю, здоровый сон. Когда тебя ничто не беспокоит. Здоровый сон – это когда хорошо поработал, поднял кому-то настроение. Тогда, наверное, будет хороший сон. А если зло какое-то накопилось, ты его не выплеснул? Если ты на работе не получил удовлетворения, если в семье что-то не ладится, наверное, и сон будет похуже. Здоровый сон – это когда дают выспаться, никто не будет, и как минимум 8 часов. Здоровый сон – это еще добавок к тому, чтобы не раздражали никакие внешние факторы, то есть не мешал шум, музыка чужая, соседи и прочее. Безусловно, проблема храпа имеет социальное значение. С громко спящими соседями приходится сталкиваться в командировках, в гостиницах, в поездах. В поисках решения проблемы храпящие люди отправляются к врачам. Исследование группы пациентов, за последние 6 лет обращавшихся с храпом в РНПЦ оториноларингологии, показало, у 70% есть признаки синдрома обструктивного апноэ сна, заболевание, которое характеризуется спадением верхних дыхательных путей на различных уровнях. Из-за этого появляется не только храп, но и остановки дыхания по ночам, как частичные, так и полные. Серьезность проблемы подтверждает статистика. Смертность от тяжелых форм апноэ достигает 37%. Что может подсказать пациенту, кроме храпа, наличие каких жалоб? Это частое ночное мочеиспускание. Это повышенная дневная сонливость, засыпание за рулем автомобиля. Чаще встречается у мужчин, нежели у женщин. Избыточная масса тела, в частности, индекс массы тела свыше 30. То есть ожирение первой степени уже является фактором риска этого заболевания. Учитывая последствия этого заболевания, вследствие выраженной дневной сонливости, риск дорожно-транспортных происшествий, снижение трудоспособности вследствие выраженной дневной сонливости, конечно, необходимо проводить диагностику этого заболевания. И мы разработали скрининговые методики, которые позволяют выявить риск наличия этого заболевания с высокой степенью точности, 82%, всего лишь по данным опроса. И разработан алгоритм оказания помощи, потому что заболевание хроническое и многофакторное, требует привлечения специалистов различного профиля. Проблема, безусловно, приобрела социальное значение, потому что люди общественные, в гостиницах кто-то ночует, где-то в командировках, в поездах и прочее. Храп сам по себе может быть и богатырским. Волнует нас храп как предболезнь, когда имеется сочетание симптомов, о которых я вам говорила. Кроме того, высокая интенсивность храпа, он оценивается по 10-бальной шкале. С помощью специальной шкалы визуально-аналоговой мы оцениваем у пациентов, оценивает партнер по постели. Интенсивность храпа высокая, 9 и 10 баллов, является предпосылкой при наличии дневной сонливости, при наличии засыпания за рулем, при наличии даже просто мужского пола. То, что человек мужчина, является риском заболевания, потому что 95% людей с данным заболеванием храпят. У храпящих, как я говорила, просто у храпящих, вот они пришли просто с жалобами на храп. 70% из этих людей, у них была болезнь, которую нужно лечить, которая имеет риск смертности. Знаете ли вы, что звук храпа может достигать 69 дБ, что сравнимо со звуком отбойного молотка? Неудивительно, что число разводов из-за храпа одного из супругов составляет от 6 до 12 от общего количества. Кстати, мужчины чаще всего начинают храпеть в возрасте 40-45 лет, а женщины после 50.
Однако в последние годы наметилась тенденция к омоложению храпа. Женщинам следует особо опасаться корейцев. Эта нация считается самой храпящей в мире. Всему виной слишком длинное мягкое небо, которое присуще жителям Кореи. Если вам все же не повезло, и ваш супруг или супруга храпит, предложите ему или ей спать на боку и откажитесь от слишком высоких подушек. Они тоже могут усиливать храп. В заключение хочется добавить, что полностью излечить храп нельзя. Можно лишь уменьшить его интенсивность. Людям с такой проблемой специалисты рекомендуют пройти обследование, чтобы определить природу храпа и возможное лечение, уменьшить прием острой и соленой еды, отказаться от алкоголя перед сном, избавиться от лишнего веса. А на этом мы заканчиваем. Всего хорошего и будьте здоровы!